Это был лейтенантский вальс. Здравствуйте. Здравствуйте. Дакия Ивановна, депутат Якутской городской думы. Дакия Ивановна Евсиков. Что сегодня такого происходило? А сегодня день рождения контрольно-измерительного пункта. Ну, мы в городе привыкли его, наверное, вот горожане все равно называть воинская часть космических войск. И, наверное, в городе все знают горожане, что они находятся в районе ДСК, и город наш может спать спокойно, пока это воинская часть. Ну, мы ее всегда так действительно называли на протяжении многих лет. Здесь расположена в нашем городе. Я сегодня приехала сюда для того, чтобы, ну, во-первых, поздравить с днем рождения от имени руководства города, от имени депутатов городской думы, вручила благодарственные письма председателя городской думы. Ну и, конечно, мне сегодня очень хотелось бы сказать всем, вот, кто служит сегодня в этой воинской части, огромное спасибо за ту большую работу, которую они проводят по военно-патриотическому воспитанию нашей молодежи, за ту работу, которую они проводят с нашими ветеранами. Это действительно очень важно. Ну и вообще, я считаю, что на всех наших вот военно-патриотических мероприятиях, которые проводятся в городе, они действительно являются просто, наверное, украшением, потому что вынос знамен, все вот знаменные группы, все группы, когда возлагаются венки, цветы к монументам павших на площади Победы или мемориальном комплексе солдат Куймады, это вот, конечно, знаменная группа вот этой воинской части. Это действительно, когда у нас в городе есть такие молодые, красивые, подтянутые, спортивные, умные молодые ребята, ну, действительно, как-то вот здорово. У меня сегодня прям хорошее настроение, особенно после вот этого замечательного офицерского вальса. Ну, действительно здорово. Сегодня у них очень непростой такой период времени, наверное, у всех тех, у кого профессия защищать нашу Родину, когда проходит вот специальная военная операция на Украине. Я думаю, что каждый военный человек ее воспринимает, наверное, особенно как-то близко к сердцу, и каждый понимает, что в любой момент и он может оказаться там же, на Донбассе. И, наверное, вот именно эти ребята, которые сегодня служат в нашей воинской части, они действительно это чувствуют очень остро. Мы сегодня узнали, что многие приехали служить сюда после окончания Академии военно-космических, по-моему, или воздушно-космических сил. Ну, короче, какой-то очень такой важной академии.
И вообще сегодня я поняла, что космические войска – это надежная защита России, вообще это будущее нашей страны. И поэтому то, что у нас есть на территории города, вот это единственная наша вот воинская часть, это замечательно. Поэтому с днем рождения хочется всех поздравить и пожелать хорошего настроения и, наверное, действительно, чтобы здесь еще и воспитываются все равно настоящие мужчины. Сегодня еще завтра особенный же день, и у части такой день, да? 22 августа мы еще отмечаем, да, День российского флага, и это тоже замечательный такой день, как-то вот все связаны эти события, потому что я думаю, что для нашей страны, особенно сейчас, флаг России – это действительно очень важный символ. И когда мы видим наш триколор, мы верим в то, что у нас в стране будет все хорошо. Особенно сейчас, я думаю, что наш триколор, он просто призывает нас к победе. И это обязательно случится. Спасибо, спасибо. Я спрошу молодых людей. Мы не Ой, я не привередю, я не привередю. Здравствуйте, не подскажете, вот что для вас этот особенный же это танец? Мне сказали, это лейтенантский вальс, да? Офицерский вальс. Офицерский. Лейтенантский вальс. Долго готовились, да? Ну, так-то полмесяца. Полмесяца готовились, точно. Недели готовились. Давайте девочки, Аня. Здравствуйте, а можно немного рассказать о вашей части и почему сегодня такой великолепный день? И Сегодня, представьте, пожалуйста. Лейтенант Сондарев. Как? Лейтенант Сондарев. Сегодня мы отмечаем 57-ю годовщину со дня образования нашей части, отдельного измерительного пункта. Также мы отмечаем праздник День флага Российской Федерации. Я хотел бы пожелать всем крепкого здоровья, семейного благополучия, мирного неба над головой. Сегодня мы все переживаем приятные ощущения, отмечая этот праздник, так как раньше это была большая часть, сейчас это маленький пункт, но мы все равно остаемся частью, той большой частью, которая была раньше, всего этого коллектива. Также выполняем боевые задачи, несмотря на все тяготы и лишения. Спасибо. Спасибо. С вами был Олег Жилнин, журналист. Исторический парк «Россия. Моя история».